Ну что, давайте пройдемся по мотоциклам Zontes и посмотрим, какой это класс. Это Zontes 350 R1, и он класс. А это Zontes 350 VX, и он тоже класс. Это Zontes 350 V, он класс. А это Zontes 350S. Брутальный дорожник, и он класс. Это Zontes 350T, и он довезет даже на Эльбрус, и он тоже класс. А это Zontes 350 GK, брутальный дорожник, который цепляет взгляды на дорогах, и он тоже класс. А это Zontes 350 X1. Это хороший мотоцикл, если вы хотите ездить на дальние расстояния, ну и комфортно перемещаться по городу, и он тоже класс. Как вы поняли, мотоциклов у компании Zontes много, и они все класс.